петербургский сон осенний снился вновь моей душе, словно не было бесценней дней осенних в сентябре. Сон чудесный и счастливый, листьев яркий звездопад, восхитительно красивый предо мною летний сад. Здесь душе моей отрада, воздух солнцем напоен, серебристый ангел сада подарил мне сладкий сон. С осенней золотой листвою я вновь иду в чудесный сад, где свет встречается с душою и чувства добрые царят. Должно быть, ангелы крылами здесь не спадают небеса и остаются вместе с нами, как золотые чудеса. Здесь аромат осенних листьев в прозрачном воздухе Невы струится фимиамом чистым и дарит радость для души. Мне летний сад напомнил осень, на сердце вновь звучит печаль. Здесь листья золотые бросил Творец на солнечный алтарь. Со вздохом нежной светлой грусти однажды я вернусь сюда, душой прочесть стихи о чувстве любви, с которой я жила. Душа у памяти не спросит все то, о чем безмерно жаль. Вернется праздничная осень и сердце солнечный алтарь. Цветная праздничная осень, из ярких красок листопад вуаль нарядную набросил на петербургский летний сад. В небесном вальсе закружилась сиянием золота листва, вся нежность осени явилась в прозрачном свете сентября. На сердце радость прозвучала в красивых солнечных словах. И если солнца в небе мало, оно останется в стихах.